Держатель двух вспышек из металлических уголков. Вначале была только эта алюминиевая пластина. Эти удобные ручки — крышки от пачек сока. Это аккумулятор. Это схема для запуска 3 вспышек от одного источника. Это первый, второй, третий. А это вход. Сюда штекер, а другой конец к фотоаппарату. В корпус от сигнализации поместил схему. Так она включается. Это тиристор, который запускает вспышку. Тут тоже есть такой. Рассеиватель можно передвинуть вперед, просто прикрутив его в другое отверстие.
Это головка от штатива. И держатель телефона. Переходник на горячий башмак, если в камере нет разъема для вспышки. Вначале была только эта пластина. Всех остальных деталей не было. Я их добавил позже. Сюда крепилась головка от штатива. Про эти удобные ручки я уже говорил. Это крышки от пачек с соком. В них налит эпоксидный клей и вставлены винты. Я думал, что возьму такой согласованный провод. Подключу к нему согласованную вспышку.
И теперь вспышка сама будет срабатывать на нужной мощности. Но оказалось, это все не так. Вспышка всегда срабатывала неправильно. И никакие поправки не помогали. Поэтому я отказался от этого варианта и стал использовать простые вспышки, а вручную устанавливать диафрагму. Все равно вспышку придется использовать в ручном режиме. Только она тяжелее, чем те две. А мощность здесь большая не нужна. Так этот комплект выглядит с коротким объективом.